Ну что, доброе время суток. С вами Галина. Смотрите, какой у нас тут снег. Метет, заметает. Я уже сегодня вот тут маленько почистила. Буду вывозить в эту... Ну да, где у меня... А, вон она. Смотрите, как метет. Смотрите. Представляете? Это вообще... Ну, передавали эту штормовое предупреждение. Вот смотрите, уже намело. Это сейчас ночью снег пошел. Вот, и идет. Вот. Здесь вот тоже. Сейчас надо хоть трубку прочистить. То не выйти будет. Так, мы перчатки оденем. Здоровенько прочистим чуточку. Смотрите, сколько снега. Вчера здесь у меня было же все трамбовано, уходило. Сегодня, смотрите, сколько снега. Опять все позамело. Пока я, наверное, не дождется зима, пока я... Все. Вот. Вот туда. Перекидаю. Мало чего сюда ставим. О, как метет, да? Тут пока куда-то идти, надо все это вот расчистить. Видите? О, смотрите, как у меня здесь сколько снега. Ну, сегодня я вывозить точно не буду. Вот вывозить буду только когда... Смотрите, сколько снега. Бимка вон сидит у меня весь в снегу. Я около него почистила. Вот будку маленько прикрыла. А здесь вот тоже чуточку почистила. Смотрите, как у меня лес шумит. Эти подбивала эти ветки. Смотрите, сколько веток подбила. Это уже как так ветки летят. Как шторм вот такой. Видите? Ломает ветки. Все так усеяно. Видите, сколько снега? Смотрите, как шумит. Смотрите, что делается. Да? Обалденно. Ну, просили зиму. Зима пришла. С вьюгами, со снегом. Все. Здесь чуть-чуточку почистила. Ну, это после обеда надо приходить. Может быть, затихнет. Тогда прийти почистить. Ну, посмотрим. Сейчас в магазин надо сходить мне, схожу за хлебом. А потом, видно, там будет. Ну, видите, все эти валяются ветки. Вон они. Все побломано. Все пообломало. Все усыпано. Засметает и все усыпано ветками. Ну что, пошли дальше работать. Ну что, ребятки, смотрите еще. Домик мой заметает. Такой ветер, такой сильный. Вообще ужас дикий. Уже наступил. Видите, какой снегопад у нас? Обалденно, да? Вообще метет все.
Все дороги позамело. Смотрите. Пройти нельзя. Вот это зима, да? Углы мои сегодня встали, потому что они ломаются на ветру только так, эти. Видите, панели. Я вчера, ветер маленько подул у меня, все. Видите, что? И она пополам. Я собралась все прибивать, это, знаете, что делать? Почистила. Еще эти вот не повешала одни. Оно опять наметает. Ну, всем здоровья, достатка, благополучия, чтобы семья не болела, вы сами не болели. Ставьте перед собой цель, идите к ней. С вами на своем канале с зимой и с метелью была Галина.